Всем доброго времени суток, потому что смотря у кого как. Сейчас делаю одну вещь и решила поделиться, потому что очень-очень, я думаю, все-таки актуально. Сейчас идет вторая волна заражения, идет волна гриппа, идет волна простуды, всяких простудных заболеваний. Ну, особенно такой вот сейчас страшный момент, когда болит грудь, когда болит легкая, ну не то что легкая, а вот трудно дышать, вот такие вот. Есть простудные заболевания, которые провоцируют кашель, сильное такое недомогание. У меня немножко такое недомогание есть, поэтому я решила сразу воспользоваться своим магическим рецептом, которым тоже с вами поделюсь. У меня он уже готов, он уже сейчас у меня настаивается. То есть, когда закипает вода, здесь где-то вот литр воды, я кладу щепотку розмарина. Вот розмарин. У меня свежий розмарин, засушенный, натуральный наш розмаринчик. Вот. Потом я кладу томию. Я не знаю, но, наверное, все-таки на русском оно так и будет, томию. Но его вот прекрасно видно, что это. Вот. Как наш, наверное, тмин. Листики. Это не для выпечки тмин. Так, дальше я положила 3 или где-то 4 маленьких зубчика, или как палочки, гвоздицы, или как клава, в общем, на испанском, а на нашем гвоздика, да. Вот, 4 штучки я положила, потому что у меня они средненького размера. Все это закидывается в кипящую воду и несколько долек лимона прям с кожурой. И сейчас я выложу весь вот этот мед, вот что у меня осталось здесь. Весь я его, ложки 2, точно 3 положу вот на эту смесь. Но когда он немножко подостынет, в горячую воду мед не кладут. И потом все это просто вот сюда вот я процеживаю, кладу вот в стаканчик половничком. И потом еще локально в стаканчик кладу дольку лимона. И все это пьется в день где-то раза 2-3, особенно на ночь стаканчик хорошо выпить, днем, утром, ну, то есть вот когда может организм. Вот, но предупреждаю, если у кого-то аллергия или еще что-то, в маленьких дозах. И смотрите, плохо вам, неплохо, потому что вот простуда и плюс аллергия – это страшно. Хотя у меня у сына аллергия на многое что, и он пил, и ничего ему, потому что здесь все кипящее, оно же у меня еще покипело. То есть когда все это вы выкинули туда, вот это все, гвоздичку, все. Вот, сейчас оно мне настаивается. Все это вот вы выкинули туда. Оно покипело где-то минуточек 5. Выключаете газ. Или там что у кого, ветроцерамика. И оно остывает, слегка остывает. Я оставлю где-то на минут 10-15. И потом залью прям вот в эту банку. Я сюда прям залью ее, прополоскаю, опять вылью. Ну, в общем, сейчас буду стаканчик пить, а остальное оставлю вот в этой банке. Вот. Его можно ставить в холодильник и на следующий день разогреть в микроволновке и пить. Но вообще, конечно, лучше вот этот ковшик я сделала сейчас на 2, на 3 мы выпьем, а завтра утром еще раз заварить. То есть он заваривается быстро, и работы тут никакой нет. Но поверьте, какой он эффективный, как он снимает сразу вот эти вот в легких, когда вот тяжело, вот эти вот заболевания, он симптомы уничтожает. Но, конечно, это минимум нужно проделать 3 дня. Вот. Это такой быстренький рецептик, но он, поверьте, очень-очень эффективный. Всем большое спасибо, не болейте, чувствуйте себя хорошо. И самое главное, это берегите себя. Всем пока-пока.